Друзья, всем привет! Привет моим двум подписчикам. Мне очень приятно, что вы у меня есть. Целых 2 человека подписались на мой канал. Ура! Итак, сегодня видео вопрос для знатоков автомобилей Лада Калина, Лада Гранта. Значит, на моей машине на Калине пробег 47 тысяч. И что-то стало стучать в передней подвеске. Что стучит, я не могу понять. Если кто-то с этим сталкивался, пожалуйста, напишите в комментариях, что там стучит. Дальше будет видео, как я еду по неровной дороге. Если кто-то сможет услышать, что за стук на видео, не знаю, как там будет слышно, хорошо или нет. Еще раз повторюсь. Напишите в комментариях, куда мне лезть, что смотреть. Ну и все. На этом всем пока. Друзья, сейчас буду проезжать по неровностям дороги. Если будет слышно, что стучит в подвеске, скажите мне, пожалуйста. Я не могу понять, откуда идет стук. Стучит именно передняя подвеска. Трыть. Именно по такой дороге, когда едешь. Вот будет у меня к вам вопрос. Если кто знает и сталкивался с подобной проблемой, пожалуйста, напишите в комментариях, куда лезть, что смотреть, в чем вообще причина. Потому что это вот началось буквально в этом году с весны, после зимы. Где-то впереди слева такое ощущение, что что-то стучит.